должен никогда не плакать. Мужик должен хорошо зарабатывать. Мужик обязан все терпеть. Кто тебе сказал, что ты что-то должен? Твоя жизнь — это не ёбаный чек-лист обязанностей, где ты просто галочки ставишь. Хватит быть этим зацикленным ослом, который выполняет навязанные нормы. Плакать — слабость. Слабость — это жить всю жизнь по правилам, которые тебе даже не нравятся. Настоящий мужик не обязан соответствовать твоим дерьмовым ожиданиям. Хочешь куклу по стандартам? Иди в магазин игрушек. Как сломать людские шаблоны и жить по своим правилам в моей школе психологии. Ссылка в профиле.